Рад видеть. У тебя есть? Есть для тебя. Пропал один из моих гостей. Я вас... Что предложишь? Спасибо, что... Ты иди. Спасибо.
Спасибо, добрый человек. Thank you.
Норны сказали, что ты здесь. Привязь готова. Глейпнир ей имя. Верно, не в простом бою получена эта рана. Расскажу в другой раз. Спасибо тебе. Как свяжешь зверя, не оставляй концов. Привязь станет короче или длиннее, как нужно. Удержит ли она? Зверь будет рваться. Чем крепче ты ее затянешь, тем крепче она будет держать, и тем больнее, пока зверь не падет на землю. Спасибо, Ивальди. Можешь идти. Из Асгарда, ты хочешь сказать? Мой долг уплачен сполна? Да, как обещано. Спасибо, Хави. Я не думал, что ты запомнишь. Куда ты пойдешь теперь? Вернусь в горы Свартальфахейма. В наши горы. Искать сокровища земли, ибо в том мое искусство. Тюр, ты здесь?
Хави. Вот отрада для глаз. А что случилось с твоим? Стал платой за кое-что поценнее. Волк где-то здесь? Да, но он вырос. Я старался утешить его, но зверя мучает неведомая мне тоска. Таков его жребий. Мне сразу стало ясно, что этот волк – вестник беды. Сперва он был добрым зверем. Но наше недоверие и жестокость лишили его радости. Добрее было бы убить его. Время такого милосердия миновало. Теперь он так силен, что нам и вместе его не одолеть. Боюсь, им завладела сила, что делает его вечно живущим. Значит, предложим ему иной выход. Это Глейпнир, неразрывная привязь. Убеди его принять ее. Это волшебная привязь, и чары не дадут ему причинить вреда. Так ассам, что боятся его, будет легче. Это всего лишь символ. Бедняге Фенриру не будет вреда. Фенриру? Ты знаешь его имя? Локи сказал тебе? Да, он. Славное имя. Да, обитатель болот. Ведь это и есть его жребий. Фенрир! Добрые вести! Уходи! Я желаю тебе добра! Но в Асгарде поселился страх! Асов! Тревожит твоя великая стать и мощь! В самом деле? И что? Разве им есть чего бояться, старый друг? У Хави есть для тебя ошейник, сделанный двергами. Гляди. Пока он на тебе, мы всегда будем знать, где ты бродишь. Надень, и сможешь вечно жить в Асгарде. Без опаски. Я чую что-то гнилое. Надевай или... Вернись в Йотунхейм. Выбор за тобой. Сын Локи, разве я не был к тебе добр? Мы связаны. Как я верю, владыке Асов, так и ты верь мне. Открой пасть. Если я солгал, сможешь откусить мне руку. Ладно. Поспеши, Хави. Больно! Хави? Лжец! Сними ее! Обитатель болот, смирись! Сдохни!
решаешь загадки? Дом богов станет красным. Красным от крови. Слова пророчества. Thank you.
Хави. Вот отрада для глаз. А что случилось с твоим? Столб. Таков его... Фенрир! Загадки? Дом богов станет красным. Красным от крови. Слова пророчества!
Thank you.
Хави. Вот отрада для глаз. А что случилось с твоим? Фенрир! Загадки? Дом богов станет красным. Красным от крови. Ты слышал слова пророчества? Yeah.
Я шепчу это все каждую ночь, в холоде и мраке, прежде чем во сне изведать на вкус твою плоть. Поднялась рука, так что клятва не нарушена. Любой другой поддался бы такой ненависти. Если бы нашелся иной путь. Иного пути не было, Хави. Все предрешено. Так или иначе, ты пожертвовал собой ради меня.
не ради тебя. Не думай, что твоя доброта привлечет друзей, владыка глупцов. Я убью тебя. Всех вас я пожру плоть Асгарда. Быть может, ты и убьешь меня, сын Локи. Но до тех пор я буду наслаждаться своей свободой. Идем, друг. Фрея сумеет исцелить тебя. Я знаю, что вы пришли сказать. Не сказать, но явить тебе судьбы нашего мира. Едва ли найдется в мире гордец, равный Хави. Ты веришь, что сможешь изменить свою судьбу? Но сколь не бейся, сколь не борись, нити судьбы связывают тебя, как и прежде. И все ж, одна нить в этом узоре постоянно ускользает. И упрямо вьется по-своему. Асы, Ваны, ваш рок грядет. Вздрогнет земля, солнце умрет. Придут йотуны, и пламя прольется с небес на ваши головы. И великий волк Фенрир пожрет ваших детей. Вы нашли способ пережить этот ужас. Приступим. Обмануть смерть. От древа жизни мы уйдем. К древу жизни однажды и вернемся. Разум и дух отыщут в грядущем далекий день. И тогда вы родитесь заново. Закроем путь. В особенности Локи. Смерти.
Эйвор, ты проснулся. Надеюсь, с новым сказанием. Я вернулся в Асгард. Что ждало тебя там? Я связал Фенрира, сына Локи, волшебной привязью. И зверя это разъярило. Хотя я и победил его, убить так и не смог. Ты зришь мир сказаний и легенд. Я всегда думала, что это лишь притчи. Но ты будто видишь воспоминания. Каждый миг видения казался столь же настоящим, как и наша беседа сейчас. Прекрасно. Было что-то еще? Я помню предательство. Я предал своего друга Тюра. Молча смотрел, как волк отрывал ему руку по локоть. Я мог предотвратить это, предупредить его, но всего лишь стоял рядом. И ты мучился? Меня не трогала его боль. Не было ни ненависти, ни сострадания. Будто глотнул яда со вкусом вина. Себелюбие сверх меры. Вот что это. Что еще ты видел? Норны показали мне последнее видение. Начало Рагнарёка. Вокруг вились пламя и пепел, подобно смрадному ветру из Гинунгагапа. Но мы были готовы к буре. 8 асов выпили мед и отправились навстречу судьбе. Больше норны ничего мне не показали. Занятно. Что-то еще? Больше я разобрать не смог. Ясно. Мне понятна суть этих видений. Как и в первый раз, они вещают о страхе предательства. Один решил одарить тебя безграничной мудростью и даже собственным опытом. Возможно, это предупреждение. Его безразличие было ужасно. Не следуй по его стопам. Иначе тебя ждет лишь одиночество. Участь страшнее смерти. Понимаю. Надеюсь, что понимаю. Спасибо тебе, Валка.